Я вижу Крещатик, это центр Киева, это самая главная площадь столицы, не только столицы, но всей Украины. Она должна быть красивой, чистой и очищена от всего. Но вот то, что произошло на Майдане, вы меня извините, конечно, это настолько беспредел, настолько беспорядок. Посмотрите, все возмущены, все возмущены, и только не возмущен тот, кто находится на Майдане. Мое мнение, личное мое мнение, если вы такие патриоты, будь ласка, на восток, вот там защищайте Родину, вот там делайте то, что вы хотите здесь делать, а главную площадь столицы не превращайте в базар. Не превращайте, пожалуйста. Это не только мое мнение. Я работаю в школе, я педагог, я э, стараюсь детей воспитывать в духе патриотизма. Я стараюсь детям внушить то, что они должны любить свою родину, они должны уже готовим мы их к тому, чтобы они защищали э, свои права, свою родину, отстаивали. Но это же беспредел, извините, это страшный беспредел, и это. Невозможно, нельзя допускать. Я полностью поддерживаю Клычка, полностью поддерживаю. И, конечно, хочется, чтобы действительно милиция туда пришла и навела порядки. Это беспорядок, это беспредел. Праздный День независимости, весь Майдан разгоняем этот бомжатник. Почему? Потому что этот бомжатник в центре Киева находится. Зачем он нужен? Это центр столицы, и такого делать не надо. А там воняють повністю, там вже все ну, мусор много мусора. А це треба все до мене розгнати і вбрати. І зробити нормальну реконструкцію Києва, щоб це все було красиво. А як на Майдані твої робиться, це можна сказати, двозначно. Можна, з однієї сторони, подивитися це правильно, з іншої сторони, це неправильно. Ну, неправильно, що це підпалці, що це війна, ця ведеться. Ну, майдан є майдан, бо стояв, поки стояв. Я вважаю, що те, що відбувається на Майдані, зараз оці підпали і так далі, це вже зараз не те, що потрібно нашому суспільству, щоб рухатися вперед. Я вважаю, що треба безпорядок всякий там прибрати, щоб люди могли, як і раніше, просто гуляти у вихідні дні і насолоджуватися відпочинком. Я вважаю, що треба все ж таки Майдан прибрати. Я считаю, что на Майдане нужно навести порядок, и я поддерживаю наши власти, но я считаю, что на Майдане должен быть порядок, и палатки нужно убрать. Майдан, я думаю, что все-таки стоит убрать его, потому что ну, как бы это центр города, и там просто нельзя жить людям. Ну как это? Я считаю, что это должно убрать, потому что центр столицы должен быть оставаться культурным. І е, ніякі люди ну там уже було зрозуміло все, все, що должно було произойти, оно произошло. А остаток, он совсем уже лішній. Стосовно майдану, тобто в будь-якому випадку е, рішення про наявність його чи не наявність його в такому чи в іншому вигляді повинно все-таки узгоджуватися всіма сторонами, щоб в будь-якому випадку не було конфліктів. Я думаю, Майдан все-таки надо убрать для как бы чистоты Киева. Люди хотят ходить по го любимому городу, знаете, чтобы было красиво. Там пары ходят, там дети, молодежь показывать, чтобы было красиво. Все-таки, мне кажется, уже прошло время Майдана. кто-то может оставить это для истории, но я думаю, это будет лишнее. Там можно какой-то уголок оставить, чтобы он никому не мешало, а был чистый Киев, как бы за чистый Киев. Да. Как можно ставиться к Ищатику? Как он был, так он должен остаться. Не пешеходный точно. А то, что сейчас там осталось на Майдане, ну смысла нету там уже все по большому счету. То есть люди, ну не должны там стоять тоже. Мне кажется, уже на нынешний момент это немного не в том формате, его надо как-то реорганизовать, вынести что ли. Или на отдельную территорию, или сделать его ну, как отдельная структура. Даже сложно предположить, что конкретно. Но работать над этим надо, потому что вот мы уже второй раз за несколько недель тут, и мне кажется, что тот мусор, который там сейчас находится, это уже на, ну, на протяжении такого времени не актуально. Я не знаю, чем мотивированы эти люди, но на сегодняшний момент мне кажется, что город надо привести в порядок к сегодняшнему моменту. Договариваться. Я не знаю, что они хотят вообще, что они требуют, эти люди, на сегодняшний момент. Ведь когда стояли палатки, это была речь о Киеве, о том, чтобы как-то стоять свои права. На сегодняшний момент как бы позиции немножечко поменялись. Поэтому мне кажется, что важно с ними договариваться. И сейчас ну, фокус внимания просто в другом. Фокус внимания на востоке Украины. Поэтому мне кажется, что на сегодняшний день, может, это не актуально. Хотя у меня есть такая идея, что они стоят до парламентских выборов для чего-то. Многие хотят, чтобы уже, уже убрали, как бы, да. А, в любой момент можно собрать его, да, если что-то не нравится. Соберитесь опять. Но ну, сейчас можно убрать уже. Соберитесь опять, когда будет не так. Соберемся. Уже надо это заканчивать. Колеса, которые лежат на Майдане, они лежать должны Курській області, Брянській, Воронежі, возле Кремля, по границі нашій. І є така ще поговорка. У нас армійська була, дяді Вані», так називається. Спочатку зброя, тоді я. Так само, як ти громадянин, то сначала держава, а потім я. Це треба закінчувати, тому що тут ні од кого обороняться. А так вже вони друг на друга на анамахів, друг друга палять. І виходить, що як ми виходимо, заложниками цієї, цієї системи. Шукаю причину, щоб тільки не працювати. Якщо ти хочеш принести пользу державі, устройся на роботу, заплати 1,5% воєнних. І, пожалуйста, будь, будь патріотом своєї держави, але це за бутилку водки, кидати гранату в палатки це ж теж, може б я і не прав. Ну, я так думаю, що воно так і є. Особисто я е, е, водій, але не їжджу по центру Києва на авто ніколи. На роботу я добираюся. На метро, і в принципі вважаю, що так правильно. Автом я користуюся в вихідні дні, коли потрібно їздити. Тому вважаю, що в принципі Хрещатик має бути пішохідною зоною, взагалі повністю у всі дні тижня. Це має бути культурний центр. Я вважаю, що там мають бути зроблені якісь меморіали, якісь точки нагадування про ті події, які там відбувалися. І відповідно, звичайно, він має бути вільним від. Людей сумнівного сумнівної поведінки, які от зараз ведуть себе так на Майдані, як вони зараз себе ведуть. Тобто, на мою думку, сьогодні на Майдані зробили просто сертифіковане легалізоване місце збору грошей для бомжів і для людей, які соціально незабезпечені. От. Тому я вважаю, що його потрібно найближчим часом звільняти. Як це робити? Важко, важко про це судити, тому що. Коли був на Майдані сам минулого два тижні тому, розмовляв з тими людьми, які там сидять, я розумію, що домовитися з ними нереально. Хто їх туди прислав, за який рахунок вони там живуть, я не розумію. Але насправді мені здається, що цивілізованих методів звільнення сьогодні Майдану просто немає. Тому я думаю, що це має бути зроблено якимось. Силовим методом, але звичайно, як можна м'якшим, для того, аби запобігти людським жертвам.